Добро пожаловать на канал Рецепты из тетради. Сегодня я предлагаю приготовить херинг-салат. Простой, но очень вкусный вариант салата с селедкой, который, скорее всего, послужил прототипом знаменитой селедки под шубой. Полный перечень ингредиентов, а также краткую инструкцию по приготовлению вы, как всегда, найдете в описании под видео. Итак, начнем со свеклы, которой понадобится примерно 200-300 граммов. Свеклу необходимо сначала отварить или запечь до готовности. Я предпочитаю запекать, поскольку вкус отваренной свеклы мне кажется водянистым, а вот после запекания вкус свеклы получается максимально насыщенным. Готовую свеклу остужаем и очищаем, а потом нарезаем аккуратным кубиком. Размер нарезки принципиального значения не имеет, но лично мне размер немного меньше среднего, около 5-7 мм, кажется наиболее оптимальным. Нарезанную свеклу перекладываем в салатник. И берем примерно 200-300 граммов вкусной жирной селедки. Это примерно 2 филешечки одной рыбы. Селедку предварительно, естественно, очищаем и удаляем из нее все кости. А затем нарезаем кубиком примерно такого же размера, как и свеклу. Следующий ингредиент – красный лук. Совсем немного, буквально 40-50 граммов, который необходимо нарезать мелким кубиком. Нарезанный лук отправляем в общий салатник. И берем 4-5 маринованных огурчиков, которые необходимо нарезать кубиком такого же размера, как и свеклу. Нарезанные огурцы добавляем в общий салатник. И берем яблоки, примерно 200-300 граммов и желательно кисло-сладких сортов. Яблоки очищаем от шкурки и семенной коробочки, а затем нарезаем таким же кубиком, как и остальные ингредиенты. Нарезанные яблоки добавляем в салатник. И аккуратно перемешиваем все ингредиенты, чтобы они уже начали знакомиться друг с другом. А затем переходим к соусу. Для соуса нам понадобится 2-3 столовые ложки рассола от маринованных огурцов, а также 1 столовая ложка растительного масла, 1 столовая ложка 6% винного уксуса, 1 чайная ложка соли, 1 чайная ложка сахара и 1 чайная ложка горчицы. Хорошо все это перемешиваем. Забыла уточнить, что из указанных в рецепте ингредиентов получается соус, количество которого хватит на 2 порции салата. Затем добавляем сюда же 200-250 граммов сметаны, желательно жирной, 60-70 граммов майонеза, у меня домашний, и 70-80 граммов сливок жирностью не менее 30%. Венчиком или миксером взбиваем соус до однородности и полного растворения соли и сахара. Потом добавляем в соус 5-6 граммов мелко рубленого укропа и еще раз хорошо все перемешиваем. Получившимся соусом, вернее половиной получившегося соуса, заправляем в салат и аккуратно его перемешиваем. Миску с салатом накрываем крышкой или затягиваем пленкой и обязательно убираем в холодильник как минимум на 2-3 часа, чтобы он настоялся и его вкус получился максимально ярким и насыщенным. И, собственно, все. Наш селедочный салат готов к подаче. Достаем его из холодильника, еще раз слегка перемешиваем и подаем. Обязательно с отварной картошечкой или отваренными вкрутую яйцами. По желанию картошку и яйца можно также нарезать кубиком и добавить в салат. И вот здесь приходит понимание того, что привычный нам салат селедка под шубой – это тот же херинг-салат, который прошел через фильтр советского быта, сменил легкую заправку на слои майонеза и приобрел статус культового новогоднего блюда. Классический же селедочный салат – это удивительно гармоничное и освежающее блюдо, в котором свекла, яблоки и огурцы дают свежесть и легкую сладость. Селедка добавляет характерную солоноватость, лук чуть-чуть подчеркивает вкус, а легкая кремовая заправка связывает все это воедино. Кстати, такой селедочный салат нередко подают в виде начинки для брускетты, которую можно украсить веточкой укропа и мелко рубленными яйцами. В таком виде этот салат выглядит по-особенному современным и праздничным.
Очень рекомендую этот салат к приготовлению, поскольку в отличие от привычной селедки под шубой, здесь нет толстого слоя майонеза и лишней тяжести. При этом чувствуется приятная текстура кубиков и остается сливочное послевкусие от соуса. Не забывайте ставить лайки, если вам понравился этот рецепт. И, конечно же, подписывайтесь. У меня в тетрадке еще много вкусных и интересных рецептов, которыми я с радостью поделюсь. Мира всем нам, здоровья и чистого неба над головой. Берегите себя и своих близких. Приятного аппетита и до новых встреч!